Здравствуйте, мои дорогие друзья! Приветствую вас на канале Оксана Good Vintage. Продолжаю искать клад на свалке. Все, что удается найти интересного, нужного, полезного, я вам показываю, мои дорогие зрители. Сегодня нас ждет распаковка вот этого пакетика. Мешочек небольшой, но увидела несколько интересных вещиц и, в общем-то, взяла. Но сейчас все меньше и меньше пакетов на свалке, или их так разбирают, как горячие пирожки, либо их действительно стало меньше. Но, в общем-то, с трудом удается мне что-то нарыть, но и, конечно, показывать вам, мои дорогие. Но в этот раз мне, я считаю, повезло именно с приобретением посуды. Я также коллекционирую и винтажные антикварные чашки, кофейные, чайные, все, что вот в этой теме. Люблю очень красивую посуду. В этот раз всего за $3 мне достался вот такой великолепный сет с маркированной посудой. Это чайная чашечка, это жапан, чайный фарфор, видите, костяной чайный фарфор, и в отличном состоянии, отличный нежнейший рисунок. Это деколь с дорисовкой, видите, он такой выпуклый, прям вот чувствуется, он выпуклый, в отличном состоянии и такого слегка молочного оттенка. Блюдце тоже очень красивый, очень нежный рисунок, просто невероятная нежность и, как я уже сказала, вся позолота на месте, как будто им вообще не пользовались. И вот такое красивое блюдо. Тоже все в отличном состоянии, прекрасный рисунок. Но нашла прям, как сказать, на самом нижнем уровне. Как я его отрыла, просто невероятно. Такая вещица. Очень красивый сет. Я думаю, что это сервиз был когда-то. Думаю, как-то так. И вот все, что от него осталось, мне и досталось. Еще раз давайте полюбуемся. Нежно-голубые, такие розово-телесного оттенка цветы. Ну, в общем, великолепный фарфор китайский и в отличнейшем состоянии. Нигде даже потертости нет. Чудо чудное. В общем, так, и всего за $3. Удивилась очень я этой цене, была очень рада. И в этот же раз нашла вот такую чайную пару. Но это уже точно чайная пара, и за $2 она мне досталась. Тоже очень нежный такой рисунок. Мне что-то это напомнило, что-то европейское. Такое тоже желтые цветочки, нарциссики, да. Здесь что у нас, может быть, ирисы, тюльпанчики. Вот что-то, какие-то подснежники. Очень нежный сервиз. И тоже он оказался сервиз. Мечтаю о сервизе. Досталась чайная пара всего. И это Поланд, Польша. Тоже еще не смотрела в интернете на расшифровку этой маркировки. Но то, что вот Польша и Америка, насколько это, как сказать, далеко, дальний путь проделал этот наборчик, да. Здесь что-то тоже было наклеено. Ну, в общем, этикетки буду убирать. Так вот выглядит, конечно же, блюдце. Великолепнейшая вещица, очень нежная. Но это явно прям вот чайная, да, вещь. Если предыдущий можно считать как кофейный, то это вот, да. Кстати, у меня есть, ну, уже на сегодняшний день не такая уж маленькая коллекция винтажных антикварных вот чашек. Кофейных и чайных. Кому эта тема интересна, напишите в комментариях, я вам ее обязательно покажу. Коллекцию храню в закрытом виде, то есть в столе, так что не все ее видят, не всем она, так сказать, на глаза попадается, но, в общем-то, вам, мои дорогие зрители, все-таки покажу, если это интересно будет. Так, ну и давайте к пакетику приступим. Хочется, конечно, найти что-то. Да, этот пакет мне за $2 всего достался. Цены радуют, конечно, но вот сам ассортимент, грубо говоря, не совсем тот. Я бы, честно сказать, даже что-то отдельное покупала, да, если бы там был какой-то выбор достойных украшений. Главное, ничего тут не разрезать. Так, давайте. Здесь
высыплю. Что тут? Так, ну вот такая кучка украшений, небольшая, но все-таки давайте, что есть, то и покажу. Так, следующие эти бусы стеклянные, кстати. И сейчас я вижу, что это Мане. Да, вот такая застежка. И здесь тоже тут маркировочка. Тоже мне часто, кстати, попадаются Мане украшения. Так. Очень как бы по-другому уже на эти бусы можно посмотреть. Стекло, молочное стекло. Белые тяжелые холодные бусины с маркировкой. Но вот, честно говоря, даже если в аутфитах вот эти вот бусы использовать, можно подумать, что ну обычные белые бусики, классика, да, таких подобных много и из пластика, и из жемчуга. Но вот так, чтобы молочное стекло, тоже, как говорится, надо все-таки присматриваться к украшениям. Очень меня это порадовало, ребят. Ну за $2 Мане стеклянные бусины молочного стекла, почему бы нет. Так, следующее. Так, ну это вот что-то, как сказать, ручной работы. Я думаю, что это, как это называется, сувенирное что-то. Тоже часто попадается. Здесь элементы из перламутра. Вот этот тонированный перламутр. У меня, кстати, много украшений из тонированного перламутра разных оттенков. Ну, кстати, плетение очень такое интересное. А вот это вот что за бусины непонятные. Так. В общем, вот это вот сиреневое, это что-то стеклянное, но тоже тонированное. Здесь такой зелененький. Ну, сочетание странное, да, фиолетовый с зеленым, таким как-то и с бежевым. Ну, да, довольно такое сочетание, типа гавайское, не гавайское, что-то вот такое вот на нитке. Так, следующее. Это тоже нитка, тоже похожие, часто у меня встречаются. У меня есть в коллекции, не полезу сейчас доставать. Но это тоже вот такой колотый перламутр. Он такой не скажем, с обработкой, он не острый. Сочетание с деревянными бусинами. Так, и здесь, по-моему, маркировки нет. Ну, тоже думаю, что-то такое сувенирное. Хотя вот перламутр очень красивый. Разбирать не буду. Знаю, что это вот ручная сборка. И все это вот трудно. Здесь вот видите, вот эти вот все детали надо подгонять, чтобы они совпадали как-то. Ну, оставлю как есть. Не знаю, носить, конечно, наверное, не буду. Но в качестве коллекции из перламутра пусть будет. Тоже, кому интересно, мои дорогие, покажу. Ну, смотрите и прошлые видео. Я в прошлых видео много чего интересного показывала. Так, здесь что это? Такое тоже попадается. Но это современное. Серьги. Черные. Ой, серьги, черная эмаль. Черная эмаль. Что тут? Тоже я их разбирать не буду. Пусть висят. Что с ними не так? С ними что-то не так. Запуталась. Вот так, наверное. Да. Вот такие вот серьги. Вы можете эти элементы куда-то использовать. Так-то они неплохо смотрятся, эффектно, но вот это вот как-то дешевая часть. Возиться с ними тоже не буду, оставлю. Как есть, так и оставлю. Так, следующий. Что это? Ну, какой красивый медальон. Кабошончик какой-то, не пластик. Так, и что тут? Когда-то $4 стоил. Маркировки нет. Но они вот так специально заклеивают, да, чтобы, мне кажется, скрыть маркировку, когда в продаже эти украшения были. Кто не знает, мои дорогие, я ищу украшения на свалке. На эту свалку привозят
то, что не продалось, различные магазины, винтажные, антикварные, какие-то частные лица, физические лица. То есть любой человек может туда привезти все, что ему не нужно. И, в общем-то, там их как-то они распределяют. Но эта свалка не бесплатная. То есть, вот видите, ну, по минимальной цене они туда, в общем-то, привозят и продают. Все, что не продалось, они потом это уничтожают, везут для уничтожения. Мне кажется, вот это вот серебряные бусины. Но никакой маркировки нет, мои дорогие. Но кулон очень красивый. Его надо помыть, почистить. У меня, кстати, вот в этой же технике есть часы. Сейчас, минутку, достану. Мне кажется, вместе это будет неплохо смотреться. В этой же технике вот такая вот чеканка. Думаю, что если почистить этот кулон вот с такими часами, ну, часы-браслет, грубо говоря, да, тоже я вам показывала, когда находила. Очень интересный кулон. Чистить надо. Чистить, мыть. Мне все равно кажется, что здесь вот эти вот бусины серебряные. И сами детали серебряные. Но маркировки нет. Ну, возможно, это что-то мексиканское. Хотя могу ошибаться. В общем, вот такой кулон. Носить буду современный. Такой арт-деко. Стиль с этническим вперемешку, мне кажется, да? Такая вещица. Так, следующее. Это вот что-то серьги. Ну, обычные колечки. Сейчас посмотрю. Показывала я. У меня похожих тоже очень много. Обычные такие. Ничего, так сказать, без всяких притязаний. Просто. Ну, Швенза опять вот дешевит все вот эти вот украшения нежные. Мне кажется, что-то если другое подобрать. Так, и что у нас тут осталось? Остался пакетик. Один пакетик в этом был мешочке. Так, и это вот такое украшение. Что-то тоже похожее у меня есть. И это вот такой кулон. Сейчас покажу. Очень нежный, очень красивый. Здесь я вижу жемчужинки на месте. Очень похож на кора. Брошировка, видите. Сейчас вот не помню. Посмотреть, где у меня похожее что-то есть. Так, обратная сторона выглядит такой тонкий, нежный. Мне кажется, что это что-то с позолотой, может быть. Так, здесь есть маркировка. Так, минуточку. Вот тоже кто-то мне из зрительниц написал, зачем вы особое так внимание, много времени уделяете маркировкам, мои дорогие. Вот маркировка про украшение, про любую, скажем, винтажную антикварную вещицу может много рассказать. А это Avon с копирайтом. Я уж обрадовалась, думала, что это золото. Но, кстати, вот винтажный Avon — это украшения, которые компания не производит. Она заказывает у известных дизайнеров, у известных домов по бижутерии, по украшениям. И велика вероятность, что украшения от винтажного украшение винтажный Avon — это вполне может быть что-то стоящее, дорогостоящее. Но мне кажется, что это вот что-то винтажненькое, но очень нежное украшение. Ну вот шедевр, скажем, удался, да? Я думаю, что я что-то тоже интересное в этом пакете нашла. Но я считаю, что за $2 вот классный такой медальон, вполне носибельный в сегодняшние дни. И вот нитка из молочного стекла бусин от Мане — это вот самое то, что за $2, мои дорогие. Чего бы хотелось еще большего желать. Так что жду ваших впечатлений, дополнений. Если у вас есть какая-то дополнительная информация, обязательно ей делитесь в комментариях. Всех люблю, целую, обнимаю. Всем мира, добра и красоты. А с вами была Оксана. Увидимся в следующем видео. Всем всего хорошего. Пока-пока.